Добрый день, уважаемые слушатели. Тема нашего сегодняшнего мероприятия будет посвящена профилактике правонарушений, бродяжничества, беспризорности, ну и ранее профилактике семейного неблагополучия. Важно отметить, что влияние различных экономических и социальных факторов в настоящее время привело к резкому увеличению числа детей и подростков, которые оказались вне дома. Проблемы детской беспризорности и безнадзорности на сегодняшний день приобрели угрожающий характер, так как число беспризорных детей, а также преступлений, которые совершены несовершеннолетними, к сожалению, из года в год неуклонно растет. О серьезной социальной напряженности в нашей стране свидетельствуют и следующие факты. Растет преступность среди подростков и молодежи. Примерно треть виновных в грабежах, кражах, изнасилованиях – это подростки. Увеличивается количество беспризорных детей. Доля неполных семей достигает примерно около 15% по нашей стране. Социальное неблагополучие семей стало причиной вообще участившегося жестокого обращения с детьми, психологических стрессов, психических заболеваний, побегов из дома и самоубийств. В связи с этим, конечно же, повышенного внимания требует к себе задача создания условий для самореализации личности, побуждения человека к активизации личностных ресурсов, самопомощи в преодолении жизненных критических ситуаций и профилактике подобных девиаций. Специалисты, которые занимаются проблемами предотвращения подобных девиаций, многие годы ищут ответы на ряд вопросов. Каковы факты и мотивы поведения беспризорников? Что заставляет человека вновь и вновь причинять себе вред и окружающим? Каковы инновационные социально-педагогические технологии в области прогнозирования патологического поведения подростков? Каково содержание эффективных программ помощи молодым лицам по преодолению кризисных состояний и профилактике девиантного поведения, в частности, бродяжничества и беспризорности? Бродяжничество однозначно определяется многими современными учеными как форма девиантного поведения подростков в результате социально-психологической дезадаптации личности. В настоящее время для определения бродяжничества используется термин «драмомания». В историческом словаре дается определение данному понятию как непреодолимое стремление к бродяжничеству, перемене мест, бесцельному блужданию. В энциклопедии мы находим следующее определение драмомании. Это импульсивное влечение к перемене мест. В медицинском словаре драмомания трактуется как расстройство психики различного происхождения, проявляющееся побегами из дома или со школы. Ну и развивается оно в сочетании, конечно, с другими нарушениями влечений. Обычно это следствие ушибов головы, сотрясений мозга, воспалений, заболеваний головного мозга, особенно если эти расстройства возникли в подростковом периоде. При драмомании, то есть влечении к бродяжничеству, у человека периодически возникает беспокойное состояние, на фоне которого проявляется неудержимое влечение к перемене мест. Данное поведение, несомненно, препятствует включению в общество, усвоению общественных норм и ценностей, правил поведения, затрудняет личностное развитие и возникает главным образом вследствие педагогической запущенности и отсутствия правильного воспитания, внимательного и чуткого отношения к ребенку. Отмечу, что федеральный закон 124 об основных гарантиях прав ребенка в Российской Федерации вводит понятие «дети, находящиеся в трудной жизненной ситуации». Это дети, жизнедеятельность которых объективно нарушена в результате сложившихся обстоятельств и которые не могут преодолеть данные обстоятельства самостоятельно или с помощью семьи. Федеральный закон 120 об основах системы профилактики и безнадзорности и правонарушений несовершеннолетних определяет следующее понятие. Это безнадзорный, к
Кто такой безнадзорный? Это несовершеннолетний, контроль за поведением которого отсутствует вследствие неисполнения, да, или ненадлежащего исполнения обязанностей по его воспитанию, обучению со стороны родителей или законных представителей. Беспризорный – это безнадзорный, который не имеет места жительства или места пребывания. Ну и дети, находящиеся в трудной жизненной ситуации, это вот та категория детей, вот, которые вы видите на слайде, да, дети, оставшиеся без попечения родителей, дети-инвалиды, дети, которые имеют недостатки, да, в физическом, психическом развитии. Особенно это сейчас актуально, дети жертвы вооруженных, межнациональных конфликтов, да, вследствие там стихийных бедствий, дети из семей беженцев, вынужденных переселенцев, дети, жизнедеятельность которых объективно нарушена, да, в результате каких-то сложившихся обстоятельств, которые не могут, да, преодолеть вот эти обстоятельства самостоятельно или с помощью семьи. Беспризорные дети не имеют родительского или государственного попечения, постоянного места жительства, соответствующих возрасту позитивных знаний, необходимого ухода и систематического обучения и развивающего воспитания. Следует отметить, что формирование склонности к бродяжничеству определяется индивидуальными, да, особенностями личности и факторами микросоциума. Ну, назовем основные причины бродяжничества. Это, конечно же, кризисные явления в семье, да, которые происходят, ведение асоциального образа жизни родителями, падение жизненного и культурного уровня населения, ухудшение условий содержания детей в семьях, распространение жестокого обращения с детьми в семьях, коммерциализация сферы образования и культуры, психические болезни, родовые травмы, травмы головного мозга. Подобной точки зрения придерживается и большинство правоведов. Автор Нечаева, которая раскрывала, да, причины бродяжничества и беспризорности, указывает на провоцирующие их факторы. Это экономический кризис, безработица, обнищание широких слоев населения, которые в принципе живут, да, за чертой бедности, ослабление семейных устоев, утрата старшими и младшими поколениями моральных ценностей, алкоголизм, наркомания, да, ну и, конечно же, распространение среди детей и взрослых психических заболеваний. Так, Слуцкий выделяет 3 основные категории причин развития детской безнадзорности и беспризорности. Это социально-экономические, социально-психологические и медико-психологические. К социально-экономическим автор относит факторы, длительно нарушающие трудовой уклад жизни и деформирующие быт людей. Ну, это экономический кризис, безработица, голод, эпидемии, да, миграционные процессы в связи с военными конфликтами, особенно тоже, да, сейчас актуально в настоящее время. Социально-психологические причины, по мнению автора, связаны с кризисом семьи, увеличением разводов, с утерей одного из родителей, опекунством, ухудшением климата в семье, грубым обращением с детьми, физическими наказаниями, а порой и сексуальными домогательствами со стороны взрослых. Медико-психологические причины с увеличением числа детей, ну, связаны, да, медико-психологические причины связаны с увеличением числа детей, которые имеют выраженные, да, скажем так, психофизические аномалии, черты асоциального поведения, то есть наличие уже тут генетической предрасположенности. Ну и согласно данным, приведенным в его работе, среди подрастающего поколения такие дети составляют примерно 3-5%. Несомненно, уходы из дома являются вообще следствием, да, уже социальной дезадаптации детей и подростков. По мнению Сморгуновой, следует выделить следующие виды побегов, уходов из дома. Побеги как следствие недостаточного надзора, да, в целях развлечения и удовольствия. Побеги как реакция протеста на чрезмерные требования или недостаточное внимание со стороны близких.
Побеги как реакция тревоги и страха наказания у робких, да, и забитых. Ну и специфический пубертатный побег вследствие фантазерства и мечтательности. Для более глубокого исследования нами были рассмотрены и проанализированы характеристики этапов побегов из дома. Первый этап характеризуется кратковременностью. Начало уходов из дома – это такая реакция, да, подростка на внешний раздражитель. Ссоры родителей, конфликт с родителями, физическое или психическое наказание, конфликт с учителем, с одноклассником. Ну вот такие ситуации могут быть отнесены к данному этапу. Второй этап включает в себя побеги уже более длительные, да, привычные, фиксированные. Мотивы не сразу понятны, не всегда объяснимы, но уходы учащаются и возникают по незначительному, скажем так, поводу. Третий этап истинно патологический. Уходы и бродяжничество непреодолимы, импульсивны, подросток не в силах им противостоять, оказываясь вне дома. Когда ребенок, да, оказывается вне дома, он вынужден адаптироваться к вновь обретенной среде обитания. Улица, да? Мир улицы – это уже такой образ жизнедеятельности лиц, которые объединяются в группы, ну и придерживаются определенных законов и традиций. Такие группы чаще являются асоциальными, характеризуются размытостью моральных норм, жестокостью, утратой общечеловеческих качеств, да, жалости, сострадания, отсутствием запретов на любую, в том числе и интимную информацию, да, половой распущенностью, низким уровнем развития. Несовершеннолетние дети, долгое время ведущие асоциальный образ жизни, они уже вырабатывают свою философию жизни, специфически усваивая многие нравственные понятия, например, такие как верность, честь, долг, совесть, да, и другие. Культура беспризорников, драмоманов, она непосредственно связана с присущей им поисковой активностью в социальной жизни. При этом значительным являются такие особенности личности этих подростков, как неумение общаться с людьми, отчужденность, нарушение в развитии чувств, не позволяющих понимать других, да, принимать их, слабо развитое чувство ответственности за свои поступки, ну и безразличие к судьбам других, неуверенность в себе, низкая самооценка. Изучив вообще сущность, да, и причины драмомании, необходимо выделить направление профилактики безнадзорности подростков, так как главной причиной детской безнадзорности является, конечно же, семейное неблагополучие. Социальным педагогам, психологам необходимо проводить эффективную работу по предупреждению, да, и преодолению бродяжничества и беспризорности подростков в коррекции общения и взаимоотношений в семьях. В практике работы социального педагога имеются различные социально-педагогические технологии воздействия на родителей, на характер внутрисемейных отношений. Эти воздействия могут иметь как прямой, непосредственный, так и косвенный, опосредованный характер. Прямой путь коррекционного воздействия на семейное общение, на его содержательную сторону возможен при тесном взаимопонимании родителей и учителей. Если семья верит, да, в авторитет школы, стремится к развитию семейных взаимоотношений, то родители, конечно же, обращаются за помощью к педагогам, участвуют в различных общественно-педагогических мероприятиях, посещают лекции, беседы, консультации, да, в рамках педагогического всеобуча. Ну а косвенное воздействие оказывается на характере взаимоотношений в педагогически несостоятельных, скажем, да, или пассивных семьях на содержание общения подростков группы риска. Опосредованное воздействие осуществляется также, да, при помощи совместной деятельности детей и родителей по месту жительства, при проведении индивидуальных групповых форм педагогического воздействия, собрания, всеобучие, консультации, социально-педагогическое сопровождение.
Ну, вообще, вот следует отметить, что преступление, да, совершенное несовершеннолетними, это уже является крайней формой, да, неуважения к общественным установкам, когда человек, в принципе, переступает черту, проложенную, вот скажем так, законом. И совершение преступления подросткам показывает, что он уже далеко, в принципе, отошел от границ допустимого. Но мгновенного падения, да, в моральной пропасти не бывает. Поэтому, конечно же, очень важно выяснить, да, вот эти причины, которые привели данного ребенка, подростка к совершению вот этих правонарушений и преступлений. Важно отметить, что причинами, да, правонарушений и преступлений несовершеннолетних являются семейное неблагополучие, неблагоприятное бытовое окружение, средства массовой информации, подстрекательство со стороны взрослых, ну и низкая правовая грамотность. Рассмотрим все, да, более подробно причины. Вот. И первый и самый важный аспект, который связан у нас с семейным неблагополучием. Безусловно, что семья является важнейшим, да, институтом социализации подрастающего поколения. Она является персональной, скажем так, представляет собой персональную среду, да, жизни и развития детей, подростков, юношей. И какую бы сторону жизни ребенка мы ни взяли, всегда окажется, что в принципе решающую роль в эффективности на том или ином возрастном этапе развития не может сыграть ни одно общественное или государственное учреждение, каким бы ни было оно совершенным. Отсутствие родительской семьи или семейное неблагополучие, напротив, почти всегда создает реальные сложности формирования детей и подростков, преодолеть которые обществу до сегодняшнего дня не удается. 120-й федеральный закон определяет понятие «семья, находящаяся в социально опасном положении». Какая это семья? Это семья, имеющая, да, обучающегося, который находится в социально опасном положении, а также семья, где родители или законные представители обучающегося не исполняют своих обязанностей по его воспитанию, обучению, содержанию, да, и отрицательно влияют на его поведение, либо жестоко обращаются с ним. Вообще понятие здоровья ребенка следует рассматривать в данном контексте очень широко. Это и физическое развитие в соответствии с возрастом, и душевное здоровье, и социальная зрелость, а также отсутствие таких необходимых компонентов нормального развития ребенка, как уход, содержание, ну, питание, обеспечение одеждой, да, забота о здоровье, защита, контроль и требовательность родителей, да, или опекунов. Важно обратить внимание на то обстоятельство, что отсутствие требовательности и контроля со стороны родителей оценивается не только как пренебрежение, но и как жестокое обращение. Зачастую семейное неблагополучие провоцирует, да, возникновение ситуаций, связанных с жестоким обращением детей. Международное право относит к жестокому обращению с детьми физически любые формы общественно опасного поведения, которые причиняют существенный вред основным правам и интересам несовершеннолетнего, и трактуют его как очень опасное посягательство прежде всего на психическое здоровье детей, поскольку при этом причиняется тяжкий вред, часто необратимый, именно психике ребенка на наиболее уязвимом этапе его развития в период формирования личности, то есть на этапе так называемой первичной социализации. Статья 19 Конвенция о правах ребенка относит к жестокому обращению с детьми все формы физического и психологического насилия, оскорбления или злоупотребления, отсутствие заботы и небрежного обращения, грубого обращения или эксплуатации, включая сексуальное злоупотребление со стороны родителей, законных опекунов или другого лица, который заботится о ребенке. Жестокое обращение с детьми вообще в современном правовом поле рассматривается как действие или бездействие, да, родителей, воспитателей или других лиц, которые наносят ущерб и
физическому или психическому здоровью ребенка, да, включает в себя как активные и пассивные формы поведения, но главным содержанием которых, конечно, является существенный вред основным правам и свободам ребенка. Жестокое обращение с детьми – это действие, как я уже говорила, да, или бездействие родителей, воспитателей, да, или других лиц, которые наносят ущерб физическому или психическому здоровью ребенка. Выделяют несколько видов жестокого обращения: физическое, сексуальное, психическое, эмоционально такое дурное обращение, да, скажем так, и отсутствие заботы, то есть пренебрежение основными потребностями ребенка. Насилие – это любая форма взаимоотношений, которая направлена на установление или удержание контроля силой над другим человеком. Физическое насилие – это действие или бездействие со стороны родителей или других взрослых, в результате которых физическое или умственное, да, здоровье ребенка нарушается и находится под угрозой повреждения. Отсутствие заботы о детях. Что это такое? Невнимание, да, со стороны законных представителей, родителей к основным нуждам ребенка в пище, одежде, медицинском обслуживании, присмотре, да. И одним из вариантов вообще жестокого обращения с детьми является и психическое насилие. Это и постоянное или периодическое словесное оскорбление ребенка, угрозы со стороны родителей, опекунов, учителей, воспитателей, да, унижение его человеческого достоинства, обвинение его в том, в чем он не виноват, демонстрация нелюбви, неприязни к ребенку. К эмоционально дурному общению с детьми относится также постоянная ложь, обман ребенка, да, в результате чего он теряет в принципе уже доверие ко взрослому, а также предъявляемые к ребенку требования, которые не соответствуют, да, его возрастным возможностям. Жестокое обращение с детьми может проявляться не только в осуществлении родителями физического или психического насилия над ними, либо в покушении на их половую неприкосновенность, но и в применении недопустимых способов воспитания. Какие это способы? Грубое, да, пренебрежительное, унижающее человеческое достоинство обращение с детьми, оскорбление, эксплуатация детей. Да? Об этом тоже говорится в 124-м федеральном законе об основных гарантиях прав ребенка в Российской Федерации. Сексуальное насилие над детьми – это любой контакт или взаимодействие, в котором ребенок сексуально стимулируется или используется для сексуальной стимуляции. Виды ответственности за лиц, да, которые допускают жестокое обращение с детьми в соответствии с российским законодательством. В российском законодательстве существует несколько видов ответственности лиц, да, которые допускают жестокое обращение с ребенком. Административная ответственность – это лица, которые допустили, да, пренебрежение, скажем так, основными потребностями ребенка, не исполняют обязанности по содержанию и воспитанию несовершеннолетних, подлежат административной ответственности по статье 5.35 Кодекса об административных правонарушениях. Эта статья называется «Неисполнение родителями или иными законными представителями несовершеннолетних обязанностей по содержанию и воспитанию несовершеннолетних». Российское уголовное законодательство предусматривает ответственность лиц за все виды физического и сексуального насилия над детьми, а также по ряду статей за психическое насилие и за пренебрежение основными потребностями детей, отсутствие заботы о них. Ну, на слайде вы видите, да, какие это преступления. Преступления против жизни и здоровья,
доведение до самоубийства, умышленное причинение тяжкого вреда здоровью, истязание, угроза убийством, оставление в опасности, неоказание помощи больному. Преступления против половой неприкосновенности и половой свободы личности. Сюда входят насильственные действия сексуального характера, изнасилование, понуждение, да, к этим действиям, половое сношение, ну и развратные действия. Также преступления против семьи и несовершеннолетних. Статья 156 – это неисполнение обязанностей по воспитанию несовершеннолетнего, ну и злостное уклонение от уплаты средств на содержание детей или нетрудоспособных родителей. Можно отнести также к данным видам преступлений. Следующий вид ответственности – жестокое обращение, да, с ребенком может послужить основанием для привлечения родителей, ну или лиц их заменяющих к ответственности в соответствии с семейным законодательством. Это лишение родительских прав, ограничение родительских прав, ну и отобрание ребенка при непосредственной угрозе жизни ребенка или его здоровью. Следующий вид, следующая причина, да, совершения правонарушений и преступлений, да, несовершеннолетних, рассмотрим неблагоприятное бытовое окружение. Вообще это одна из распространенных причин правонарушений среди подростков, превращение большой семьи, скажем так, в малую, да, рост числа однодетных и неполных семей, дезорганизации семьи, повысили вообще необходимость для детей искать общение вне дома как своеобразную компенсацию, да, скажем так, дефицита эмоциональных контактов с родителями. В школе, где он успевал, ему тоже плохо. Таким образом, из трех основных сфер жизнедеятельности подростка – семья, школа, досуг – в двух ему плохо. И уходя таким образом от несвободы семьи и школы, подросток попадает в несвободу неформальной группировки. И что печальнее всего, да, многие из них не хотят в дальнейшем разрывать с такой группой уже связь. Она гармонизирует, скажем так, его бытие, существование, да, обеспечивает видимость порядка, защиту, престижность, да, поведения, положения. Следующее. Если говорить о влиянии на ребят, подростков, да, средств массовой информации, нужно, конечно, в первую очередь отметить их информационное воздействие. Они образуют систему неформального образования, существенно отличающуюся от системы обучения в учебных заведениях. Кино и телевидение вообще являются мощными, да, источниками формирования навыков агрессивного поведения. Посредством телевидения дети и подростки получают многочисленные возможности обучения широкому, да, спектру форм агрессии, не выходя из дома. Поэтому здесь так важен вот этот информационный фильтр, да, и родительский контроль со стороны родителей и законных представителей. Известно, что немало преступлений подростки совершают под воздействием взрослых. Подстрекательство – это не только склонение, но и вовлечение в преступление. Подстрекатели любыми способами стремятся сделать несовершеннолетних зависимыми. Они пытаются, да, увлечь их ложной романтикой, разлагают, в принципе, их бездельем, пьянством, ну и наркоманией. Правовая безграмотность – одна из причин правонарушений и преступлений, которые совершаются несовершеннолетними. Учащиеся не всегда знают, что некоторые моральные запреты санкционированы законом, да, и многие поступки не только недопустимы с точки зрения нравственности, но и влекут за собой ответственность по закону. Кража вещей, поломка телефонов, драки с нанесением повреждений телесных, да, истязания
воспитание. Все это совершается подростками, которые нередко, в принципе, находятся в неведении, да, об ответственности за содеянное. В настоящее время правовое образование, воспитание и просвещение населения России, да, находится в центре внимания современного российского общества. И правовое воспитание, безусловно, является одним из видов профилактики правонарушений и преступлений среди несовершеннолетних. Правонарушения – это противоправные деяния, да, которые причиняют вред обществу и караются по закону. Что такое правовое воспитание? Это процесс организованного воздействия на личность, формирование правового сознания и поведения юного гражданина. Правовое воспитание ориентировано на осознанное восприятие юридических законов, правовых норм и обязанностей. Правовая норма – это идеальная модель должного поведения человека любого возраста в обществе. Правовая культура – это разновидность, да, общей культуры, она определяет, скажем так, и отражает определенный уровень правосознания, законности, охватывает все ценности, которые созданы людьми в области права. Ну и правовой нигилизм – это полное отрицание всего, да, полный скептицизм, постоянное противопоставление себя сложившейся системе. В рамках правового просвещения несовершеннолетних необходимо проводить не только педагогам, но и родителям правовые беседы с детьми на темы административной и уголовной ответственности, да, несовершеннолетних. Несовершеннолетние должны знать не только о своих правах, но и обязанностях. Я бы хотела обратить ваше внимание на то, что на сайте нашего Министерства образования Республики Коми размещены брошюры, которые называются «Старт во взрослую жизнь» подростку 14-18 лет, о его правах, обязанностях и ответственности. И еще одна брошюра «Изучаем вместе права и обязанности», которая разработана для подростков 12-16 лет Министерством юстиции Российской Федерации. Вот эти брошюрки я вам порекомендую для включения в работу как и родителям, так и педагогам, да, в работе понадобится, и в принципе сами дети могут самостоятельно с ними ознакомиться и почитать. Там очень много полезной, ценной информации именно по международным как правам, да, по административной, уголовной ответственности несовершеннолетних. То есть все в доступной форме, в принципе, для родителей, педагогов и детей в этой брошюре отражено. Административным законодательством предусмотрена административная ответственность, которая выражается в мерах, да, административного наказания, и основой административного наказания является административное правонарушение. Что такое административное правонарушение? Это противоправное, виновное действие или бездействие, да, физического или юридического лица, за которое установлена административная ответственность. Административной ответственности подлежит лицо, которое достигло возраста 16 лет, да. Ответственность за административное правонарушение, совершенное несовершеннолетним в возрасте от 14 до 16 лет, несут родители или иные, да, законные представители, опекуны, там, попечители. Ну и с учетом конкретных обстоятельств дела и данных о лице, которое совершило административное правонарушение в возрасте от 16 до 18 лет, комиссией по делам несовершеннолетних и защите их прав указанное лицо может быть освобождено, да, от административной ответственности с применением к нему меры воздействия, предусмотренные уже федеральным законодательством о защите прав несовершеннолетних. Уголовная ответственность – это один из видов, да, юридической ответственности. Она является правовым последствием уже совершения преступления и заключается в применении к виновному государственного принуждения в форме уголовного наказания.
Преступление, что это такое? Это виновное, да, общественно опасное, противозаконное или противоправное деяние. Деяние может быть выражено в действии или бездействии, да, которое попадает под запрет уголовного закона. Преступления предусмотрены особенной частью Уголовного кодекса Российской Федерации. В соответствии с Уголовным кодексом Российской Федерации уголовная ответственность несовершеннолетних наступает с 16 лет за все виды, да, преступлений, обозначенных в Уголовном кодексе, но за строго определенный ряд преступлений, которые перечислены в статье 20 Уголовного кодекса, ответственность наступает с 14 лет. Это убийство, умышленное причинение тяжкого вреда здоровью, похищение человека, изнасилование, кража, грабеж, разбой, вымогательство, терроризм, захват заложника, вандализм, заведомо ложное сообщение об акте терроризма, хулиганство при отягчающих обстоятельствах, хищение либо вымогательство оружия, боеприпасов, взрывчатых веществ и взрывчатых устройств, ну и хищение либо вымогательство наркотических средств или психотропных веществ. Ну и часто вот встречается еще совершение такого вида преступления, как приведение в негодность, да, транспортных средств или путей сообщения. Профилактика бродяжничества, беспризорности, да, и правонарушений вообще предполагает, да, скажем так, развитие, да, в нашем системе, нашей системе, да, образования, воспитания, определенные, скажем так, этапы, да, деятельности со стороны как родителей, так и образовательных учреждений. В соответствии с современным, да, нормативным полем в Российской Федерации должна быть сформирована система, которая обеспечивала бы реагирование, да, на нарушение прав каждого ребенка без какой-либо дискриминации, включая диагностику, да, ситуации, планирование, принятие необходимого комплекса мер по обеспечению соблюдения прав ребенка и восстановлению нарушенных прав, правовое просвещение, предоставление реабилитационной помощи каждому ребенку, да, который стал жертвой жестокого обращения или преступных посягательств. Необходимо шире внедрять вообще эффективные технологии социальной работы, да, предполагающие опоры на собственную активность людей, предоставление им возможности участвовать в решении своих проблем, да, наряду со специалистами различных, да, организаций, поиск нестандартных каких-то экономических решений, применять технологии помощи, да, которые ориентированы прежде всего должны быть на развитие внутренних ресурсов семьи, да, удовлетворение потребностей ребенка и, конечно же, реализуемые при поддержке государства. Профилактика безнадзорности и правонарушений несовершеннолетних – это система социальных, правовых, педагогических, да, и иных мер, которые направлены на выявление и устранение причин, да, и условий, способствующих безнадзорности, беспризорности и правонарушениям, которые совершаются несовершеннолетними, которые осуществляются в совокупности с индивидуальной профилактической работой с несовершеннолетними и семьями, находящимися в социально опасном положении. Отдельно хочу остановиться на социальной профилактике. Это научно обоснованное, да, и современно своевременно предпринимаемое воздействие на социальный объект с целью сохранения его функционального состояния и предотвращения возможных негативных, скажем так, процессов его жизнедеятельности. Эффективность ее осуществления во многом определяется профессионализмом субъекта воздействия, да, и комплексным характером профилактического применения. В социальной педагогике вообще выделяют 3 уровня, да, социальной профилактики. Это общий социальный уровень,
общая профилактика, да, которая предусматривает деятельность государства, общества, их институтов, направленные, да, на разрешение противоречий в области там, экономики, социальной жизни, духовно-нравственной сфере. Она осуществляется различными органами государственной власти, да, и управления общественными формированиями, для которых функция предупреждения преступности не является главной, да, или профессиональной. Социальной профилактике посвящен, например, федеральный закон об основах системы профилактики безнадзорности и правонарушений несовершеннолетних. Второй уровень – это социальный уровень, специальный уровень, социально-педагогическая профилактика. Состоит в целенаправленном воздействии на негативные факторы, да, которые связаны с отдельными видами отклонений или проблем. На данном уровне происходит устранение или нейтрализация причин этих отклонений, которая осуществляется в процессе деятельности, да, соответствующих субъектов, для которых профилактическая функция является уже профессиональной. Индивидуальный уровень, да, или индивидуальная профилактика представляет собой профилактическую деятельность в отношении конкретных лиц, поведение которых имеет черты отклонения или проблемности. Например, в Федеральном законе об основах системы профилактики правонарушений несовершеннолетних индивидуальная профилактическая работа определяется как деятельность по своевременному выявлению несовершеннолетних и семей, которые находятся, да, в социально опасном положении, а также по их социально-педагогической реабилитации и предупреждению совершения ими правонарушений и антиобщественных действий. Действенными мерами профилактики безнадзорности несовершеннолетних являются развитие организационных форм поведения летнего отдыха, трудоустройство на условиях временной занятости подростков. Основное звено системы профилактики безнадзорности – это развитие сети учреждений для несовершеннолетних, которые нуждаются, да, в социальной реабилитации. Важно отметить, что в современных условиях вообще правовое воспитание необходимо для того, чтобы пропагандировать, да, безопасный и здоровый образ жизни среди молодежи. Оно играет, в принципе, большую роль в борьбе с подростковой преступностью, да, и насилием, создает благоприятные условия для развития личности, но и направляет энергию подростков, конечно, в позитивное русло и учит их уже разрешать конфликты социально приемлемым образом. Поэтому основным структурным и содержательным компонентом, да, системы профилактики в образовательной среде является, конечно же, педагогическая профилактика. Ее содержание и идеология определяются общими целями и задачами профилактики в образовательной среде, да, связанными с комплексным воздействием на причины и последствия семейного неблагополучия. Педагогическая профилактика, она представляет собой комплексную, да, систему организации процесса обучения и воспитания, обеспечивающую снижение риска социального сиротства среди детей и подростков, да, за счет расширения социальных компетенций родителей, создания педагогических условий для формирования личностных свойств и качеств у детей и подростков, повышающих их психологическую устойчивость к негативным влияниям среды. Методология первичной педагогической профилактики на современном этапе основывается не столько на традиционных, да, дидактических методах, сколько на интерактивных приемах. Это диалогах, групповых дискуссиях, тренингах. Ну и алгоритм межведомственного взаимодействия направлен, конечно же, на обеспечение защиты прав, да, и законных интересов несовершеннолетних, проживающих в условиях, представляющих действиями, да, или бездействиями родителей угрозу их жизни или здоровью, да, которые препятствуют их нормальному воспитанию или развитию, и включают в себя следующие блоки. Это профилактика безнадзорности, да, то есть своевременное выявление несовершеннолетних и семей, которые находятся в социально опасном положении.
Это обязательно обмен информацией между всеми субъектами профилактики, направление и отработка поручений КПДН, да, комиссии субъектов профилактики, разработка, согласование, утверждение и контроль реализации планов, да, индивидуально-профилактической работы. Конечно же, сокращение сроков прохождения документов, осуществление мер по защите и восстановлению прав и законных интересов несовершеннолетнего, устранение причин и условий, которые способствуют возникновению социально опасного положения несовершеннолетних и их семей. Ну и, конечно же, контроль за деятельностью субъектов профилактики. Сведения, позволяющие отнести, да, ситуацию с несовершеннолетним и семьей к тем или иным критериям социально опасного положения, могут быть зафиксированы в объяснениях граждан, да, справках органов или организаций и должностных лиц, характеристиках, решениях судебных, да, или правоохранительных органов, справках руководителей, субъектов профилактики, решениях комиссий, экспертных советов, ну и иных документах. Еще один вид профилактического мероприятия в отношении неблагополучных семей является постановка на внутришкольный учет. Да? Что это такое? Это система индивидуальных профилактических мероприятий, которая осуществляется образовательным учреждением в отношении обучающегося, да, и семьи, которая находится в социально опасном положении. И эти профилактические мероприятия направлены на предупреждение, да, вот безнадзорности, правонарушений и других негативных проявлений, да, среди обучающихся, выявление и устранение причин и условий, которые способствуют, да, совершению правонарушений обучающимся. Ну и, конечно же, социально-педагогическую реабилитацию обучающихся и семей, которые находятся в социально опасном положении. Индивидуальная профилактическая работа – это деятельность по своевременному выявлению обучающихся и семей, которые находятся в социально опасном положении, а также по их социально-педагогической реабилитации и предупреждению совершения ими правонарушений и антиобщественных деяний. Основаниями для проведения индивидуальной профилактической работы в современном правовом поле являются заявление несовершеннолетнего либо его родителей, да, законных представителей, приговор, определение или постановление суда, постановление комиссии, прокурора, следователя, органа дознания или начальника органа внутренних дел, документы, которые послужили основанием для помещения несовершеннолетнего в учреждение системы профилактики, ну и заключение, утвержденное руководителем органа системы профилактики по результатам проведенной проверки, там, жалоб, заявлений или других каких-либо сообщений. В соответствующих нормативных документах определены следующие сроки, да, проведения индивидуальной профилактической работы. Какие это сроки? До устранения, да, причин и условий, которые способствовали уже совершению правонарушений, да, или антиобщественных действий со стороны несовершеннолетних, до достижения 18-летнего возраста и наступления других обстоятельств. Что это может быть? Изменение места жительства, да, смерть несовершеннолетнего, ну и так далее. Таким образом, работа по профилактике безнадзорности, правонарушений, да, семейного неблагополучия и последующей социальной реабилитации несовершеннолетних включает в себя развитие сети специализированных социально-педагогических учреждений для несовершеннолетних, которые обеспечивают, да, содержание и осуществляют социальную реабилитацию безнадзорных, оказывают им помощь в трудоустройстве и возвращают их в семью, разработку и реализацию программ обучения с учетом дифференцированных подходов к состоянию здоровья и отклонениям в поведении, оказание медицинской и психолого-педагогической помощи безнадзорным несовершеннолетним, ну и выявление несовершеннолетних, которые нуждаются в помощи государства и возвращении их в семью или направление в специализированное учреждение системы профилактики и безнадзорности. Спасибо большое за внимание. Всего доброго. До свидания.